моим коллегам-депутатам, тем, кто находится здесь, и тем, кого здесь нет. У нас идет какое-то соревнование в том плане, кто больше любит Россию. А вот я хочу спросить у тех, кто соревнуется, то, что произошло сейчас, это что? Плюс России, которая и так ведет тяжелую военную операцию на Украине и ведет борьбу со всем миром. Это плюс ей. Если думать о нашем стратегическом партнере, надо думать не только с точки зрения, что мне хорошего от этого партнерства будет, а что мы делаем в поддержку той России, которая является нашим единственным стратегическим партнером. Я хочу обратиться к нашему народу и сказать, то, что произошло, это не выяснение, есть симпатия к президенту Бжане или нет. Это не факт того, что вы за соглашение или нет. То, что произошло, это вызов серьезный самому государству абхазскому. Учитывая те обстоятельства и то время, в котором мы находимся, это хороший подарок тем, кто давно, очень давно имеет зуб на Абхазии. Мы должны вернуться в конституционное поле. Другого варианта у нас нет. Мы обязаны вернуться в конституционное поле. Еще раз повторюсь, речь не идет о том, вы за кого. Речь идет вообще о существовании Абхазии как таковой. Если кто это не понимает, оглянитесь еще раз, посмотрите вокруг себя. Посмотрите на те события, которые идут вокруг Абхазии. Другого варианта у нас нет. Все то, что было завоевано 30 с лишним лет назад, можно потерять в одночасье. Я не хочу быть плохим оракулом, но посмотрите, что случилось с теми, кто недалеко от нас был. И где они сейчас. Они были количественно мощнее, и в военном плане мощнее. И что произошло? Давайте думать об этом тоже. Я хочу сказать от наших коллег-депутатов, не будет ни конституционного, ни законного решения, когда парламент 10 лет назад, проявив инициативу абсолютно незаконную, еще раз говорю, поставил вопрос об освобождении президента. Функция парламента сегодня в другом. Парламент будет той площадкой, которая готов к переговорам. Парламент будет той площадкой, которая будет готов сближать позицию. И парламент будет тем органом, который должен сделать все, и я надеюсь, он сделает, чтобы вернуть развитие событий в конституционное поле. Другого варианта у нас просто нет. И последнее. Вот вроде бы вот это соглашение стало таким Рубиконом, да? На самом деле нет. Я вам напомню ту ситуацию, которая была с Пицундой. Я вам напомню ту ситуацию, которая была с аэропортом. Может быть, она для вас в меньшей степени была замечена. Обратите внимание, это все моменты, связанные с интересами российского государства. И как мы себя ведем. Говоря мы, я имею в целом население Абхазии. Звучат такие вещи. Россия должна учитывать наши интересы. Оно, конечно, правильно. А я хочу спросить, а она разве их не учитывает? Есть моменты по соглашению, это не предмет тех событий, которые произошли. И последний мой вопрос. Хочу обратиться к вам и к тем, кто в этом здании сегодня, в правительственном, ко всем. Можно у вас спросить, только честно себе ответьте, мне отвечать не надо. А если бы нас было 150 миллионов, и надо было поддерживать 200 тысяч русских, как бы мы себя повели? Вот подумайте, ответьте на этот вопрос себе. Другого варианта у нас нет. У нас единственный стратегический партнер. Мы не должны ему создавать сегодня дополнительные проблемы. У него проблем хватает. Очень много проблем. Мы за то, чтобы эти проблемы были решены. Мы должны стать рядом. Наши вопросы мы должны решать внутри. Есть у нас вопросы? Есть вопросы. Есть проблемы? Есть проблемы. Но есть Конституция, есть законы. Мы должны действовать в этом русле. Еще раз повторюсь, наши депутаты парламента, мы не будем делать никаких политических заявлений. Но то, что я скажу, я еще раз повторюсь, надо вернуть ситуацию в конституционное поле. А вот быть посредниками со всеми, кто может сделать этот процесс необратимым, мы готовы. Мира и процветания Абхазии.